Наталія, я вас вітаю. Що вам сказати такого? Дівчина молодець. Молодець, причому, знаєте який. Гарить, може, допоможю більше, чим цього треба, ну, скажімо так. Випрос тільки в тому, щоб і відпускати ситуацію. Якщо клієнт не слышит, Ну, мы все разные. Учиться нужно всем доносить, разговаривать, это тембр, это какой-то где-то пофигизм, вплоть до того, что потому что вы даете человеку выбор, вы показываете, что ответственность не только на вас. Если вы это будете короче в двух фразах доносить, будет вам легче и будет плюс, поверьте, человеку, которому вы хотите помочь. А когда мы действительно рвем на себе рубаху, то ощущение, что мы заставляем человека, что у человека какой-то мы насилуем, и у него идет больше сопротивления. Да. Потому что мы-то хотим помочь лучше, чтобы нас оценили, чтобы нас там это самое. Но все равно, как показывает практика, мы делаем свое, и надо вот чувствовать, что вот, вот, ну, нечего уже сказать. Все, сказали, все, я все сказал, как я многим говорю, да, то есть, ребята, я сказал. И идем дальше. Ваше мнение по этому поводу всего бардака за 4 дня. Ну, я, в принципе, думаю... Повторюсь, можливо, тому що ну, ці чотири дні перевернули до э, саме поняття масажу. Да? А Що значить повторюсь? Ну тому що вже це казали, що перевернуло поняття. А, ні, що... Я думаю, прийду на повторне це обучення. Кстати, є чи повторно я, конечно, проходить. І Но только не на этот курс, уже на подальше. Нет, есть не на один и тот же курс, просто люди вот, ну есть, и того же, yeah, но, да. тоже есть люди обучались, проходят полгода, они имеют, да, да. так как вот Андрюх онлайн 50 купил 50% -процентную скидку, то есть на следующий приход по 50% скидку. То есть, ну, мама оно может и не Техники треба массажу, будет. Техники массажа классные, да. иглы окалывания, у меня уже пишут вау, mm -hmm. тоже ждут, mm -hmm. огняный массаж, також, ну супер просто. Вот, я думаю, что я еще приеду на подальше курсы, буду развиваться в этой сфере. все выйдет. Да, уже у нас курсы, как раз, кто не знает, от всей Украинской Ассоциации Костоправ. Я ее президент-основатель, от нее будет, я надеюсь, курс по костоправству. Ну, 90-95%. И я надеюсь, что получится еще висцеральная хиропрактика. Это пока три курса оффлайн, которые я хочу делать. Вот. Они то онлайн будут, понятно, но вживую было бы интересно. Все остальные уроки тоже будут на сайте, в онлайн-школе. Поэтому я вы довольны? Извините. А чем вы довольны?